Здорово, глобофилы! Я тут устанавливаю по отвесу камин, и что-то отвес, как маятник Фуко, останавливаться не хочет. Будем ждать. Либо кто там, главное, остановите планету, чтобы мне хотя бы выставиться на 5 минут. Спасибо. Открыл инструкцию, читаю. Монтаж печи камина должен производиться квалифицированным специалистом. Закрыл инструкцию. Квалифицированный, даже не то что квалифицированный, а дипломированный, причем с иностранным дипломом. Завтра еще один приедет такой дипломированный, квалифицированный специалист. Будет помогать. Крепил последний листик минерита, выставил камин по маятнику Фуко. Сейчас буду делать ППУ. Узел будет из минерита также. Куплен базальтовый лист, 2 листа, их должно хватить, и керамоволокно. Керамоволокно по кругу и каменбат с фольгой. Буду резать 55 на 55. Отверстие это с запасом, даже перебор, можно 50 на 50. Ну, 55 на 55 мне больше нравится. Есть такой хороший канал, я на него подписан. Скрошил, короче, птицам. Синицы прилетают с криками: «Где семки? Где семки?» Ну, забыл! Торопился на дачу. В печке опять газ кончается. Ужас какой-то. Чувствую, завтра замерзнем. Точечки, углы. И в ППУшечку четенько все попадаем. Все. Отлично. Сейчас вот эти вот выпилю. И снизу проходочку покажу. Сейчас буду прорезать над головой проходочку. Сверху все подготовил. Щиточек. Все хорошо, но потеет. Холодно. Проход прорезал. Начинаю монтаж. Все на герметик и на хомуты. Немножко о планах. Как только введем печь в эксплуатацию, это завтра будет, делаю здесь полы в гостиной, вешаю ширму здесь, перекрывая второй этаж и одну комнату, и ввожу в эксплуатацию дом. Потихонечку буду отделывать, ну как потихонечку, отделаю доборы дверные. И возьмусь этой зимой за кухню. Тут ни кот еще не валялся. Здесь только свет есть. Утеплю, электрику проведу и начну собирать кухонную мебель. Где-нибудь к 8 марта это будет готово. Дверца, кстати, все нормально. Эта комната уже теплая, введена в эксплуатацию. Тут прям ух. Новый день. Сейчас есть время машинкой заняться. Поменял масло в гидроусилителе. А то что песни пел насосик. Походу дела из-за неоригинального масла. Сейчас вроде все в порядке. Лью такое, как и раньше. До этого лил дымицу. Все. Одним пальчиком крутится. Как в старые былые времена. И даже особо не поет. Жужжал ужас как. Сейчас вторую замену сделаю частично. Из бачка шприцом и в дренаж. У нас сегодня дымоход еще. Ребята должны прийти. Жду их. Ребят жду.
Чувствую, накрывается медным тазом монтаж. Что-то снег пошел с дождем. Все скользко, мокро, холодно. Сижу, греюсь. И думаю обо всем хорошем. Тут решил проверить керамовое волокно на горючесть, да на теплопроводность. Это вдруг подделка какая-нибудь, как обычно. Забавная штука. Сейчас я вам покажу. Кто не знал, будет интересно. Да, работает. Тепленько пошло, но это, блин, это 1300 градусов. На всякий случай, потому что 1300, наверное, только Ромка сможет разогреть камин до такой температуры. Работы снизу окончены. Сейчас Юра полезет, будем ставить оголовок трубы. Торчит она вот там, еще полметра вверх. Ну я полез, дорогой мой. Ой, какая лестница, шикарная. Я пока не зайду, я не спешу. Юра, можно я залезу? Нет, тебе не попасть. У нас момент истины. У нас Рома запускает печь. Шамутник-то. Шамутник новый, чистый, новый, нульцевый. Когда мы его еще увидим? Только если видео пересматривать, да, это все? Это да. Не, большое дело сделали сегодня, пацаны. Да вообще, блин, вы просто... Огромное. Да. Огонь! Огонь! Аплодисменты! Да, там... Отлично. Просто превосходно. Греемся? Да, кажется, хрустело все. Турборежим! Да. Да, Роман? Турбо. Ну и в заключение хочу сказать. Это отлично, отлично, просто превосходно. Труба немножко поменяла цвет, это хорошо. Она работает? Да. Работает. Да. Она греет. Рома, ты доволен Вообще офигенно. за своего друга? Да. Вообще, ребят, спасибо вам огромное. Юрке, Ромке, Славке, что вас привез. В общем, все. У нас тут начался, как это говорится, обогревательный период, да. Проект по камину окончен. Все работает. Греет, тепло. Вообще шикарно.